Дослушайте молитву до конца и получите помощь от Богородицы, неупиваемая чаша, которая борется против пьянства. Она также способна исцелить и другие пагубные зависимости – наркоманию, курение, игроманию. В комментариях пишите имена, за кого помолиться, и свои прошения. Изрядное дивное вспоможение нам даровася, образ Твой честный Богородицы Деву, яко избавшися явлением Его, недугов душевных и телесных и скорбных обстояний, благодарные хвалы приносим Ти, всемилостивая заступница. Ты же, Госпоже, преклонись благоутробно к нашим воздыханиям и воплям сердечным, и исцеление подашь страждущим, да с верою воззовем Ти. Радуйся, Владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Ангельские чины и праведников сон непрестанно славят Тя, Царицу Богородицу, ходатайцу о роде человечестем, в беззакониях погруженным и во грехах пребывающим, даруешь ибо нам во утешение и спасение милость свою через чудотворный образ иконы Твоей, их же, яко звезды небесные, по всей земле нашей зрим, ко единому же от сих образов неупиваемая чаша, именуемо преподающе, из глубины сердца взываем Ти. Радуйся, неприступного божества селения, радуйся, непрестанное человеков удивление, радуйся, скорбми грехми наши очищающая, радуйся, печальными наши немощи врачующая, радуйся, милость свою нам свыше посылающая, радуйся, скорбные сердца наши веселящая, радуйся, причудное всех с Богом примирение, радуйся, мухи вечные, известное избавление, радуйся, Владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Видишь и пречистая Владычице, скорби сердечные, мути душевные, покаяние искреннее человеку, губительным пороком пьянства одержимых, благоволила еси даровать Богу спасаемому граду Серпухову милость Твою и явлением причудного образа Твоего, да все с верою сокрушенным сердцем к Нему преподающий и исцеление от тяжкого недуга своего обретающий, усердно вопиет Богу. Аллилуйя! Разумев трикратное явление преподобного Варлаама и повеление от него во град Серпухов шествовати, человек некий, страстью пьянства одержимый, обрети там в монастыре икону твою святую, неупиваемая чаша именуемую. Мы же видящие таковое у нас грешных попечение, со благодарением воспеваем Ти, таковая. Радуйся, славу чудес Твоих, грешным открывающая. Радуйся, путеводительнице, путь благий им являющая. Радуйся, ко спасению нас привлекающая. Радуйся, благодарению нас научающая. Радуйся, скорби наши в радость притворение. Радуйся, несомненную надеждою возвеселение. Радуйся, губительные страсти потребляющая. Радуйся, благим намерением поспособствующая. Радуйся, Владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Сила Вышнего, благодатью Владычице, укрепи некоего человека, недугом пьянства страждущего, егда той, расслаблене имамой нозе,
Отчавшися града Серпухова достигнути, повеление Богородицы через преподобного Варлаама реченное исполняя, обед же во граде сем, икону Пречистой Богоматери, абе исцеле от недуга своего, душевного и телесного, и с трепетом возва Богу. Аллилуйя! Имуще источник неоскудеваемый, неупиваемую чашу небесных дарований, не токму люди града Серпухова, но и все православные христиане от иных градов и весей твоему причудному образу притекающие и перед сим исцеление обретающие, благодарными усты вопиют тиститься. Радуйся, ей же скорби наша потребляются. Радуйся, ею же радость спасения изливается. Радуйся, немощи душевные и телесные врачующая. Радуйся, страсти молитвами твоими укрощающая. Радуйся, коему ж допросящему полезное дарующая. Радуйся, бесчисленные щедроты всем подавающая. Радуйся, милости сокровище нам отверзающая. Радуйся, милосердие к падшим являющая. Радуйся, владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Бурю внутрь, имуще помышлений сумнительных, обаче с покаянием искренним, к твоему неизреченному милосердию притекающие, пьянственную страстью одержимые, исцеление получают, и от всей души зовут рожденному от тебе, Спасителю нашему. Аллилуйя! Слыша, Господь, тяжкие скорби, вопль и плач жен, старец, детей, их же сродницы обуреваемы суть пьянственную страстью или безумием наркотическим одержимой, даровая им пренепорочное твою икону, от нея же все просящие утешение и радость духовную обретают, и вопиют ти со слезами таковая. Радуйся, Агнице, Агнце родше, грехи мира вземлющего. Радуйся, чаше, от источника бессмертия черпающая. Радуйся, матерей скорбных укрепление. Радуйся, ненадежных благое наденье. Радуйся, притекающих к тебе благодатное охранение. Радуйся, скорбящих от раду и утешение. Радуйся, волнение страстей в нас усмиряющая. Радуйся, руку помощи требующим простирающая. Радуйся, владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Боготечную звезду, честную икону твою, показала еси нам, владычица мира, и уже зряще с верою сердечною, молящейся тебе, Богородице, глаголем, пьянством и иные недуги душевными или телесными страждущие исцели, верное же научи воспевать и хвалу Богу. Аллилуйя! Видящие чудеса, преславное знамение причудное, не токмо китконы твоей Богомати, в ограде Серпухеве явленные, бываемые, но от я же подобию сей иконы изображений, припадающих к ним, смиренно глаголем ти. Радуйся, притекающих к тебе, скорая предстательница, радуйся, молений наших, благосердная услышательница, радуйся, град Серпухов, благословением твоим осенившая, радуйся, в пределах московских,
славу чудес твоих явившая. Радуйся, сокровище исцелений неоскудеваемое. Радуйся, воздержанником всемощная покровительница. Радуйся, противну мира и дьявола подвязающимся с поспешницы. Радуйся, в мире благочестиво живущих усердная заступница. Радуйся, владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Проповедующие чудеса твоя, Богородительница, молим тебя, пречистая, со слезами, избави всех нас от пагубного к винопитию пристрастия и от падения греховных, подвязающие воспевать Богови. Аллилуйя! Воссия светлость божественная славы от иконы Твоей, Дева Богу отроковице, иди же Господь наш Иисус Христос, яко младенец зрица, образ тайн своих пречистых нам являй, и от страстей мерзких с верою притекающим избавление дарует, мы же Тебе, пречисти его матери, выно нас, сына своего умоляющей, гласы немолчное приносим сицевые. Радуйся, яко о тебе радуется ангельский собор. Радуйся, яко о тебе торжествует человеческий род. Радуйся, похвалы небесные и земные слава превосходящая. Радуйся, рожденного тобою ангца нам дивно показующая. Радуйся, ковротом жизни вечные приводящая. Радуйся, от источника нетления жаждущие напояющая. Радуйся, от падений греховных восставляющая. Радуйся, неиссякаемой благостью, никого же оставляющая. Радуйся, владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Хотя человек некий возблагодарить и тебя, владычице, исцеление ради от недуга пьянственного, украси твою Богомати, причудную икону, в ограде Серпуховой пребывающую, со благодарением воспевая Богу. Аллилуйя! Дивные чудеса видим, пречистая, от иконы твоей святая, страстью пьянства страждущие, к твоему матерному предстательству прибегающие, от тяжкого недуга своего избавляются, и хвалу тебе приносяще зовут таковая. Радуйся, живоносный источниче исцелений, радуйся, купели небесная божественных дарований, радуйся, реку исцелений преснотекущая, радуйся, море страсти наша потопляющая, радуйся, во грехи впадшим надежду подающая, радуйся, матерными руками твоими тех восставляющая, радуйся, сердца благочестивых возвеселяющая, радуйся, вся благая прошение наше исполняющая, радуйся, владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Странно и сомнительно неверующим слышати, как икона твоя святая божественных исцелений источает струи. Мы же, оной благовейно поклоняющиеся, лобзаем ю, вопиющие Богу. Аллилуйя! Все упование страждущих недугом пьянства на тя, Дева чистая, возлагают, преклонися к немощим нашим, уврачуй страсти. Кто бы нас грешных изведет из рова погибели, аще не ты, владычице,
Сего ради, колено перед твоим честным образом преклонше, воспеваем ти тако. Радуйся, моление грешников не отвергающая. Радуйся, призывающим тебя, небесную помощь ниспосылающая. Радуйся, глубину милосердия твоего, грешным показующая. Радуйся, отчаянных и безнадежных ободряющая. Радуйся, одержимым страстью пьянства поможение. Радуйся, терпеливых страдальцев благодатное утешение. Радуйся, недугов наших благая целительница. Радуйся, о суеты мирская наша охранительница. Радуйся, владычица, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Всякое естество ангельское, удивися делу твоего милосердия, Господи, яко даровал еси грешному роду человеческую твердую заступницу и помощницу, к нашим немощам преклоняющуюся и от горького недуга пьянства освобождающую, верная же научающая петь и тебе. Аллилуйя! Ведь и многовещание недоумевают восхвалить и по достоянию дивное Богоматери, икона твоей явления, ниже мы грешные, от скверных устин наших, возможем прославить и заступницу нашу, и якоже подобает, обачу душею и сердцем радующиеся тебе глаголем. Радуйся, яко лик твой священный являет чудеса. Радуйся, яко скорее еси посрамление отвергающих тебя. Радуйся, от бед и скорбей пресное ограждение. Радуйся, прибегающим к тебе от зла сохранение. Радуйся, кротким сиянием твоим мглу страстей разгоняющая. Радуйся, души наша любовью к тебе и к сыну твоему исполняющая. Радуйся, по стезям покаяния премудрая наставница. Радуйся, доброго нам ответа перед судею праведным ходатайце. Радуйся, владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Спасти хотящим многие чудную икону твою, Преснодеву, пьянством недугующим даровала еси, да все одержимые сию страстью к чудотворному образу твоему притекают, и исцеление получивши, в умиление взывают Богу. Аллилуйя! Стена еси и щит Богомати, пьянство недугом страждущим, и всем усердно к тебе притекающим, и икону твою святую, благоговейно чтущим, сию бо нам дарова, благих податель Господь, в помощь и цельбу от губительной страсти, и тем наказует нам петь и тебе, таковая. Радуйся, врачевание ложных, грозное испровержение. Радуйся, благодати врача истинного к нам привлечение. Радуйся, твоей чистотою нашу скверну очищающая. Радуйся, твоею благодатью наше недостоинство просвещающая. Радуйся, естеством наше тленное в нетление облекающая. Радуйся, моление наше твоим предстательством укрепляющая. Радуйся, от неможения нашего нас восставляющая. Радуйся, объемши нас, облак страстей разгоняющая. Радуйся, владычице, неупиваемой чаше, духовную жажду нашу утоляющая.
Пение наше смиренное, от любви и усердия Тебе приносимое, не презри чистое, и не отврати лика Твоего от страждущих недугом пьянства и отчаявшихся, но помози им и нам очиститься от всякие скверны греховные, да возможем достойно и праведно петь и Богу. Аллилуйя! Светоприемную свящу, зрим Тя, Пресвятая Дево, Твой бы образ святый, лучами благодати Твоей, мглу греховную прогоняет, и на светлую стезю добродетелей наставляет, с верою зовущих Ти таковая. Радуйся от суеты мира сего, многомятежного нас изымающая. Радуйся прирожение страстей плотских, отражати нам помогающая. Радуйся мысль благу, сердце наше полагающая. Радуйся омраченную совесть нашу просвещающая. Радуйся мучительными недуги страждущих избавляющая. Радуйся к искреннему покаянию и исправлению призывающая. Радуйся, души всех озлобленных укрепляющая. Радуйся, имя Твое, славящих спасающая. Радуйся, Владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Благодать Божья предстательством Твоим, о Богоматерь, подавается всем скорбящим, обездоленным, вдовам и старицам, наипаче же пьянственным недугом страждущим, и ничьи отходит сии пречистая, от неупиваемой чаша божественных дарований Твоих, но неоскудно цельбы получающие, всеблагая, благодарственное вопиют Богу. Аллилуйя! Поющие Твои чудеса и велию милость, страстью пьянства, одержимым явленную, молим Тя, Владычице, спаси и помилуй, и настави на стезю праву, и не остави нас, покрова Твоего ищущих и зовущих Ти. Радуйся, росу милости Твоей нам низводящая. Радуйся от пристрастия к хмельному питию, освобождающая. Радуйся от пьянственной страсти врачевание. Радуйся в расслаблении сущим крепкое поможение. Радуйся, гордыя смиряющая. Радуйся, смиренная возвышающая. Радуйся, малодушных дивное ободрение. Радуйся, благодушных велие радости. Радуйся, Владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. О премилостивая Мати, сладчайшего Господа нашего Иисуса Христа, нынешнее наше услыши моление – и избави нас от всех недугов душевных и телесных, наипаче же исцели пьянством страждущие, да не во зле погибнут, но да спасением Тобою присно вопиют Богу. Аллилуйя! О премилостивая Мати, сладчайшего Господа нашего Иисуса Христа, нынешнее наше услыши моление – и избави нас от всех недугов душевных и телесных, наипаче же исцели пьянством страждущие, да не во зле погибнут, но да спасением Тобою присно вопиют Богу. Аллилуйя! О премилостивая Мати, сладчайшего Господа нашего Иисуса Христа, нынешнее наше услыши моление – и избави нас от всех недугов душевных и телесных, наипаче же исцели пьянством страждущие, да не во зле погибнут, но да спасением Тобою присно вопиют Богу.
Аллилуйя! Ангельские чины и праведников сон непрестанно славят Тя, Царицу Богородицу, ходатаюцу о роде человечестем, в беззакониях погруженным и во грехах пребывающим, даруйшего нам во утешение и спасение милость свою через чудотворный образ иконы Твоей, их же, яко звезды небесные, по всей земле нашей зрим, ко единому же от сих образов неупиваемая чаша, именуемо преподающе, из глубины сердца взываем Ти. Радуйся, неприступного божества селения, радуйся, непрестанное человеков удивление, радуйся, скорми грехми наши очищающая, радуйся, печальными наши немощи врачующая, радуйся, милость свою нам свыше посылающая, радуйся, скорбные сердца наши веселящая, радуйся, причудное всех с Богом примирение, радуйся, мухи вечные, известное избавление, радуйся, владычице, неупиваемой чаше, духовную жажду нашу утоляющая. Изрядное и дивное вспоможение нам даровася, образ Твой честный, Богородица Дева, яко избавшися явлением Его, недугов душевных и телесных и скорбных обстояний, благодарные хвалы приносим Ти, всемилостивая заступница. Ты же, Госпоже, преклонись благоутробно к нашим воздыханиям и воплям сердечным, и исцеление подашь страждущим, да с верою воззовем Ти. Радуйся, владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. О, премилосердная владычице, к Твоему заступлению ныне прибегаем, молений наших не презри, но скоро исцели тяжким недугом пьянства одержимых братьев и сестер наших, и того ради от Матери Своей, Церкви Христовой, и от спасения отпадающих. О, всемилостивая Мать Божья, коснись сердец их, и скоро восстави от падений греховных, исцели я, и ко спасительному воздержанию приведи. Умоли Сына Своего, Христа Бога нашего, да простит нам согрешение наше и не отвратит милости Своей от людей Своих, ну да укрепит их в трезвении и целомудрии. Прими, Пресвятая Богородица, молитвы родителей, о чадях Своих, слезы проливающих, жен о мужей Своих рыдающих, чад сирых и убогих, заблудшими оставленных, и всех нас к иконе Твоей преподающих. Да приведет сей вопль наш молитвами Твоими ко престолу Всевышнего. Покрой и соблюди нас от лукавого ловления и от всех козней вражьих. И страшный же час исхода нашего помози пройти непреткновенно воздушное мутарство и молитвами Твоими избави вечного осуждения, да покроет нас милость Божья во веки веков. Аминь.